Вітаю вас, дорогі друзі, брати і сестри, гості, всіх, хто завітали сьогодні Божі. Хочу привітати особливо чоловіків. Справедливість. Хочуть хочу вертається. Шостий рік тільки, як назвали все народний, всеукраїнський день батька. Але правда, всі ще не знають про це, але це дуже важливо. Знаєте, Я хочу сказати, що звернути увагу на це дуже важливо. Тому хочу почати з приємного. Де Саша? Саша, давай занось подарунки всім чоловікам, які пережили радість батьківства. Подари, подари всіх, хто народжував дітей, хто под, продовжував бася. Встаньте, встаньте, будь ласка, батьки. Ми вас хочемо в чоловіків. Насчет на, на подарків то дуже багато присоєдиняється. Ми хочемо подарувати вам такі золоті зайці. Знаєте, завжди, коли батько приходить, ти щось приніс від зайчика, так? то ми бажаємо, щоб у вас завжди щось було, як від зайчика принести е, да, для своїх діток. І, і ще, якщо є тут мами, просто тати по різним причинам немає їх, ви можете взяти і дати тату е, від церкви теж. Я думаю, що всім хватить. Подарунки. Будь ласка, Саш, не, про, не прогавлюй нікого. Давай быстренько, бо нам час роздумати над Божим Словом, але ми почнемо з подарунків, щоб приємно було, так? Батьки, ви герої, ви молодці. Тому хай Бог вас благословить. Будемо говорити сьогодні про батьків. Тому, я думаю, Дякую. Що... Давай мені теж. Собі, Саша, візьми. Будь ласка, де кого немає чоловіків, передайте, будь ласка, через... Так, да, будь ласка, дайте Наташі, Томі, було на роботі. Да. Ще візьміть, серце, кого хто є тут, а чоловіки вдома, просто їм зробіть приємне сьогодні. від церкви джерело життя, подаруночок, добре? Далі, всім далі. Саш, хватить вже це. роздавати подарунки. Давайте. Передай. Томі, да, будь ласка. Дякую. Дякую вам. Давайте отнесемся серьезно, Слову Божьему. Я хотел бы, чтобы вы помолились еще раз. Давайте мы встанем для молитвы, чтобы Бог сегодня говорил к моему сердцу. Вы знаете, мы будем говорить об отцах. Проверяя свое сердце, многое мне нужно меняться. Бог подарил мне четырех детей, жену. Я сам ощущаю, что и понимаю, что я не не такой отец, как мог бы быть и хотел это, чтобы Поэтому хочу, чтобы Бог сейчас через Слово свое менял мое сердце. И не только мы соглашались с этим всем, но применяли какие-то практические шаги в своей жизни, чтобы меняться, стать лучше. Поэтому пусть Бог благословит нас в этом. Давайте помолимся. Господь, мы дарим Тебя за то, что Ты есть наш Небесный Отец. То, что Ты нам показываешь, что мы должны иметь ответственность за свои семьи, быть мудрыми отцами. Я прошу благословить слово Твое, которое будем размышлять. Пусть оно, Господь, делает действительно перемены в нашем сердце. С силой Духа Святого касайся. Пусть это будут слова не мои, а Твои во имя Иисуса Христа. Аминь. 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 Присядьте, пожалуйста. В основании нашего размышления посмотрим идеал семьи, который создал Бог. Бытие 1 глава 27 стиха 31 стих. Смотрите. И сотворил Бог человека по образу своему. Это уже уникальность, это уже сила. Мужчину и женщину сотворил их. И благословил их Бог, и сказал им Бог, плодитесь и размножайтесь, и наполняйте землю, и обладайте ею, и владычествуйте над рыбами морскими, и над птицами небесными, и над всяким животным, присмыкающимся по земле. И сказал Бог, вот я дал вам всякую траву, сеющую семя, какая есть на всей земле, и всякое дерево, у которого плод древесный, сеющий семя, вам сея будет пищу. И всем зверям земным, и всем птицам небесным, и всякому пресмыкающему по земле, в котором душа живая, дал я всю зелень травную пищу. И стало так. И увидел Бог все, что Он создал. И вот хорошо весьма и был, вечер, и было утро, шай, день шестой. Бытие 1, 27, 31. Институт семьи, мы не будем говорить о всем творении, мы будем говорить о институте семьи. Это идея Бога, друзья мои. Порой мы не понимаем своей греховной натурой, некоторые вещи можем даже не понимать, но это институт Бога, который Он создал. И то, что Он создал, это весьма хорошо. Мы видим, как дьявол на протяжении истории и сейчас особенно получается против этого института семьи. Несколько только буквально моментов я хотел бы обратить внимание. Вот такие вещи, которые были как феминизм, как бы неплохое такое как бы движение начало в том, чтобы женщина была равной, не унижена. Но вы знаете, если посмотреть в корень этого всего, мы увидим там немножко больше, чем просто почтить женщину или уважать ее. Вы знаете, там есть экономические вопросы. Послушайте, исследуя этот вопрос, феминизм нужен был для того, чтобы пополнять казну государства. Знаете почему? Женщины должны работать равнее с мужчинами, платить налоги на равнее. Мужчина, даже ну, представьте себе, э, исконно женщина была хранителем семейного чая, не работать должна, быть в семье, э, кормить мужа, ждать его, воспитывать детей, а тут надо, чтобы все пошли что? На работу, зарабатывать, платить налоги и этим пополнять казну. Слышите? Это один из моментов феминизма. Второй момент разрушить семью, разрушить институт брака. Дети. Если муж и жена на работе, дети где? В садике. На воспитании, на вложении совсем левых людей. И мы знаем с истории, даже нашей церкви, когда ребенка взяли с блюдки, он еще и говорить не мог. Но когда начал говорить, он матерился такими матами, что от мужчин старших, работая в такой, на работе, можно было не услышать. Как малыш в каком-то дом малютки набрался от воспитатели, которые должны были править, привить любовь и так далее, и так далее. Поэтому вот такое дьявол под благими намерениями порой хочет довести до разрушения семейного института. Еще один очень распространенный, кстати, в Украине, это матриархат, где мать священник в семье, ну как бы так, и команды заводят. Даже на свадьбах люди говорят, да, муж глава, но жена шея. Куда повернет, туда так и будет. И смеются над этим, но оно практически в жизни бывает так. Я хочу сказать, что невиновные в каком-то смысле женщины, очень часто мужчины доводят до такого состояния. Потому что у них свои мечты. Газета, пиво, футбол, еще что-то. Ну, принес денег, будь довольна. Другой вообще домой не донес денег. А я еще принес, так что я еще и нормально сделал. И тогда все падает на хрупкие плечи жены, и она действительно встает управляющим. Она встает ответственна за все, за детей и за еще одного ребенка под названием муж. Друзья, братья, мужчины, отцы, поймите свое предназначение. Да возьмите по серьезному с Божьей помощью все в свои руки и наведите порядок, чтобы женщина она расцвела в семье, чтобы дети понимали кто старший, да и вы будете себя чувствовать совсем по-другому. Еще один обман, который разрушает семьи это гражданские браки, которые заброшены и сейчас знаете, вроде упало, я так смотрю по статистике, последних два года упало количество разводов. Там на какой-то процент. Но когда посмотрел, упала регистрация... Семьи провели исследование. Я хочу немножко вам дать информацию, потом мы сделаем выводы для себя, какие-то уроки просто. Послушайте. Лучших 150 профессоров мира в сфере семьи провели исследование по отцовству они наблюдали и исследовали семью, которые есть с отцом, и семьи без отца. Каждое предложение, которое мы будем обсуждать, оно ссылается на факты исследования. И вот некоторые выводы я хочу представить вам, послушайте. Первое, что было выяснено. Отцы очень нужны в семье в плане умственного развития детей. Мы не говорим сейчас об отношениях с женой, они очень нужны, чтобы Радовать жену, содержать, помогать, защищать и так далее. Мы говорим сейчас по отношению к детям только. Послушайте, отцы очень нужны в плане умственного развития детей. Как дитя развиваются в умственном развитии? Вот, и как отец влияет? Послушайте, провели исследование, и уже доказано, что в 6 месяцев видно в ребенке большую разницу в умственном развитии в семье, где есть отец и где нет отца. До шести месяцев влияние отца очень сильно уже на ребенка. Послушайте, доказано, речь отца отличается от речи матери по отношению к детям. Отец чаще задает вопросы, часто говорит, что, где, как. Отвечает более вопросом на вопрос, чем мама. И это развивает ребенка, а жена, мама иначе говорит, она по-своему говорит. И тоже влияет на ребенка. Ребенок спрашивает, что мы будем делать, отец говорит, как ты думаешь, что надо делать. И ребенок начинает развиваться, мыслить, а вот так, вот так. Это влияет на развитие умственного ребенка. Послушайте, словарный запас, сосон более разнообразный. Это доказано. Если отец в семье, ребенок имеет более широкий... Словарный запас в учебе. Вы знаете, это меня вообще э, где-то шокировало, потому что я так знаю, что Жанна отвечает. Учеба, послушайте, возможность развития ума очень важна от нуля до 6 лет. Важно вложить ребенка от 0 до 6 лет все лучшее. Помочь ему правильный выбор в жизни сделать. Э, позицию, э, позитива больше. Послушайте, если ребенок не учится хорошо, в этом виноват отец. Не влиял в первые шесть лет. Если приходят оценки плохие у детей, это вина отца. Второе, что проверили, это умственное развитие. Второе, отцы нужны в плане эмоционального развития для детей. Послушайте, доказано, с отцом... Меньше у детей депрессивных ситуаций. Менее стрессов, негативного психического расстройства. Более высокий уровень счастья. Маленький уровень невроза. Друзья мои, отец очень важен в психологическом развитии ребенка. Третий предложение, третий момент. Отцы нужны в социальном развитии ребенка. С отцом более положительные отношения со сверстником у детей. Слышите? Проще дети общаются с людьми, более открыты к общению с другими людьми. Их собственные семьи будут крепче и длиннее. В среднем возрасте будут переживать романтические отношения со своим партнером даже до 45 лет. Романтика будет в отношениях. Вот какое влияние отца. Это наука доказывает, это профессора, лучшие люди доказали. Послушайте, мы можем взять что-то из этого для себя и подумать, насколько я правильный отец, хороший, мудрый. Дети, у которых есть отцы, они близки в отношениях, очень открыты. Помните, как вы общались со своим отцом, это влияет на ваши отношения с женой. Это показывает, насколько вы состоитесь как лидер, служитель. Если вы хотите взрастить хороших детей, лидера успешных, очень важно вам как отцу иметь близкие отношения с детьми. Если есть семья отец, у них меньше шансов на развод. Потому что они видят правильный пример. Отец, который любит маму. Я хочу сказать, послушайте. Нелегко некоторые выводы читать и смотреть, но это правда. Это правда. Лучше семья хоть с каким-то отцом, слышите, чем без. Даже если есть постоянный конфликт. Но если есть конкретное действие насилия, это уже другой вопрос. И четвертый момент исследования. Отцы нужны в плане физического развития детей они помогают физически развиваться. Вот просто такой, такая информация. Без отца есть более опасность заболеть астмой, чем с отцом. Дети без отца в 6 раз больше попадают в больницу, чем с отцом. И этот список можно продолжать. Давайте сделаем для себя вывод. В этом мире самая большая проблема – это безотцовщина. Неблагополучная семейная жизнь, послушайте, центральной проблемой это является безотцовщина. Изучили и сказали самых шесть распространенных проблем всех стран. Первое – это семейная проблема. Основа отцы. Отцы не на своем месте. Вторая, это этическое воспитание нации, моральные качества людей. Третье – это коррупция проблема. Четвертое – образование недостаточное. Пятое – это наркотики. Шестое – это бедность. Послушайте, если бы все финансы Билла Гейтса или еще какого-то богатого человека этого мира раздать украинцам, будет ли это идеальная жизнь, скажите? Решит ли это все вопросы, проблемы? Нет, деньги не решат проблемы. Нужно решать правильный фундамент, ценность семьи. Скажите, если он не может быть отцом семьи, как может быть отцом нации. Очень важно. Это все начинается с первой ячейки первой семьи. Важнее отцовства, ничего нет. Правильное понимание этого может изменить мир. Открывая Слово Божье, Мафия 5 глава, мы можем увидеть там несколько таких мест. Если соль потеряет силу, как сделать ее соленой, кому она нужна, скажите только бросить ее куда? Под ноги. Если свет не светит, Господь говорит, приду и сдвину светильник. Мы читаем в Откровении. Поэтому, мужчины, на нас лежит большая ответственность. И я говорю, это безотцовщина, это не значит, что просто нету в семье отца. Можно быть в семье, но быть, вести детей безотцовщину, Хотя статистика говорит, что... Знаете, спрашивают, или все украинцы хотят быть счастливыми. Все говорят, сто 100% хотят быть счастливыми. Но если касается понимания семьи, то 10% детей и людей только заявляют, что они счастливы в семье. 10% из 100. Если у нас 42 или 43 миллиона, представьте, 4 миллиона только людей счастливы. 30% других процентов семей, они в браке, но они несчастливы. Тоже заявляют об этом. Ну, живем ради детей. там, живем об квартира одна. Живем оба И так далее, и так далее. 30%. И 60% говорят, что они несчастливы. Семья придумана Богом, чтобы человек там раскрывался, реализовал себя, любил и был любимым. Дьявол бьет так, что 62% развода в истах. Слышите? Тех зарегистрированных. 62% людей. И вот 60% несчастных людей. Только сила Божья может изменить мир. Друзья, мы сможем с Богом только восстановить, обновить отцов их роли. Нужно понимать важность обучать... И передавать Отцам вот этот правильный момент. Но мы знаем, что можно понимать очень много. И каждый из нас понимает эти все истины умом. Но нет именно изменения в сердце. Чтобы измениться, нужно пережить Божье прикосновение. Силу Духа Святого, который обличая может изменить наше сердце. Забрать каменное сердце и дать сердце любви. Важное решение. Нужно обратить сердце отцов к детям. Слышите? Вот задача была Ильи, сказать, когда придет Илья. И мы, мы знаем, что это говорится об Иоанне Крестителе, потому что в Луки 1 глава 17 стих, там повторяются же эти слова, что именно Иоанн придет приготовить путь Господу и вернуть отцов к детям. Он обратит сердца отцов к детям и сердца детей к отцам их, чтобы я придя не поразил земли проклятием. Проклятие земли напрямую связано с семьей. Если нет отношения, если отцы не берут ответственность, это приносит в общество семьи, в семьи разруки. Африка имеет проклятие, потому что нет отца. В Африке более трех миллионов детей без отца как бывает, родители очень заняты, оба работают, или даже можно параллельно с служение. А кто их воспитывает? Телевизор? Кто-то улица, компьютер. Кто-то сказал, если это покусить, это все равно, что взять и ребенка вывести на помойку. Давайте подумаем. Очень важно запомнить, и женщины, и мужчины, отцы и матери, запомните, важность влияния. Это доказано наукой, но это особое влияние мамы на ребенка, на его воспитание, на его формирование, это от нуля до шести лет. Прямое влияние ребенка на ребенка, это через мать. Кормление в груди очень близко, с мамой связан. Первые шаги, кашки, малашки, пюрешки, это все влияние мамы, первые слова, первые слова. Порой тоже есть радость, что не только мама первые слова, папа бывает. Это редкость. Все-таки мама больше влияет, нуля до 6, правда? А теперь послушайте, мужчины, очень важно. Прямое влияние мужчины наступает с 6 лет до 12 лет. Здесь роль отца. И очень плохо, что в это время порой нету отцов. Они уже нажились, попользовались женщинами, и уже пошли на хлеба свои или на других женщин. Смотреть и жить с ними. С 6 до 12. Роль отца. С 12 лет идет не прямое влияние родителей уже, а больше идет влияние сверстника. Слышите? Это обыденность, это то, что есть. пастору одному подошел человек, не церковный, не верующий, можно сказать, ну, хотел посоветоваться, говорит, я с ней развожусь. Пастор спросил, у тебя есть дети? Он говорит, да, двое детей, сколько им лет? По шесть лет. Я тебе до 12 лет запрещаю с ней разводиться. Так сказал пастор. Если ты не хочешь проклятия, ты не имеешь права разводиться до 12 лет. Почему? Потому что если ты разведешься, ты забираешь Бога из жизни твоих детей. Я это объясню чуть попозже. Ответ, ответственность отца в эти 6-12 лет и дальше даже. Найти друзей своим детям. Слышите? Тут дети наши сидят, но это ответственность отцов. Найти друзей, потому что дети порой найдут такие друзей, чтобы потом и мама, и папа ночью ну, не спят. И переживают. А найти отца вам нужно найти детям с друзей. Это и вина, Это и прообщаться с ними. А как? Берите его друзей или ее друзей на праздники. Приглашайте их себе домой. Узнавайте. Пойдите с ними где-то на какую-то программу в город. Оплатите пиццу. Пообщайтесь. И это для вас будет очевидно, кто? Друзья твои детям. Помните, дети даны вам на короткое время. Вложите лучше, влияйте на них как лучше. Еще одно замечание для родителей. Если у ваших детей с 12 лет до 18 нет друзей, у них будут проблемы в браке. Чтобы вы знали. Этот вопрос трудных ребенок, детей. Но если они не могут определиться и найти себе в этот отрезок времени друзей, и вы видите, что он один, вдруг его компьютер или телевизор, еще что-то, то этот человек будет иметь большие проблемы в себе. В этом отрезке именно с 12 до 18 лет они учатся строить отношения в этом отрезке жизни. Еще один такой, может быть, непопулярный момент, но я пытался это делать своими детьми. Отец должен поговорить о сексе с детьми до 10 лет. Папа с мальчиком, мама с девочкой. Если вы не обучите, правильно не представите, то это сделает интернет, телевидение, друзья. Одна история, просто об этом. Общался с одним человеком, он знает это получает. Он говорит: в школе мой сын, мой сын сделал просто такой фурор в классе, сорвал урок. И говорит, учительница написала записку мне, и он прочитывает это записку. Перед рукой математики учительница спрашивает у детей. Дети, как вы думаете, чем мы будем сегодня заниматься? Это первый класс, представьте. представьте. И вот малыш этот, сын того, это поднимает руку и говорит, будем сексом заниматься. Представьте себе, это, это не 9 лет, это не 10, это 7 лет. И учительница говорит, я там и села. Она написала отцу, поговорите об этом своим сыном. Ну, правда, тот сын, э, вернее, тот отец сел, посадил сына и говорит, что такое, что ты сказал, о чем это ты говорил? Он говорит, ну, это означает долго целоваться. Это было понимание этого семилетнего мальчика. Насколько он был истинен, мы не знаем. Но у него спросил, где ты это взял? Да, говорит, в садике общались, рассказывали об этом. Представьте себе, нынешнее поколение детей в садике обсуждают такие темы. Поэтому, если вы скажете, что это рано, то я хочу сказать, что мы, мужчины, обязаны посадить. Есть такое хорошая книжечка «Папа, мама и я». Мы семья. И там все рассказано, что это такое, как дети появляются. Христианский мукон. Если хотите поинтересоваться, подойдите ко мне. Я такую книжку с маленьких лет дал своему первому сыну и всем остальным детям. Они смотрят и могут задать вопрос и ответить можно. Пусть лучше мы скажем правду, чем будет Неправду говорить, кто дьявол, через телевизор, через интернет и так далее. Отцы, еще одна важная ответственность. Мы должны в период с 9 до 13 лет утвердить, послушайте, это очень важно, сексуальную ориентацию детей. Как, вы скажете? Ответственность мужчин с 9 до 13 лет утвердить сексуальную ориентацию детей с мальчиком, мужчина, ты должен восхищаться его мускулами, ты сынок, ты мужик, молодец, дай пять, обращать внимание на его мужские качества, помогать ему отжиматься от пола и так далее, ты этим влияешь на него и не показываешь, что он мужчина, а вы знаете, как бывает, вот у меня, например, даже в семье некоторый момент был, что Влад, старший сын, а Ангелина потом только в штанах, только с мечом, только с машинками играться, ну, влияние старшего брата все-таки идет в семье, и оно где-то влияет на, на, младшего. А если там три девочки, смотришь, уже твой маленький сынок юбочку надевает, да, это влияние идет какое-то. Или там, я знаю друга, который, знаете, мы ехали в поездку, у него три старших сестры. Мы куда-то ехали молодежью, там, и мы его ждали по полтора часа на автовокзала, потому что он пока не кремами всеми не перемажется, не перепудрится. Он не приходил, не выходил на улицу. Парень, влияние старших и сестер. И когда он свою косметичку, у нас мы из щетки забывали в лагерь ехали, он как пол, пол чемодана косметичка была, понимаете, и для ног, и для ногтей, и между пальчиками, и салфеточки. Мы смотрели на него и говорили, ты девочка, и смеялись с таким парнем, я это пережил. Поэтому хочу сказать, что это влияние идет. Поэтому мужчина в семье, он утверждает сексуальность, сексуальную ориентацию. Он должен сказать, ты мужик, даже его как-то чуть-чуть так по-мужски прижать, подтолкнуть, чтобы он был, чувствовал, что он мужик. Это серьезно, друзья, это серьезно. Девочка должна тоже от отца получать комплименты. Она должна получать утверждение в красоте ее, в ценности она не должна сомневаться в своей ориентации. Вы знаете, что происходит в этом мире? 11% детей вырастают другой ориентацией. 11% из-за того, что есть безотцовщина. <свят> Некоторые развитые страны, когда вы летите, там дают анкету заполнять пол, да, и там знаете, что есть? Мужской, женский еще не определился третий. Вы представьте себе, вот на данный момент... mas muito